Смузи из зеленого яблока и огурца. Напиток свежий и полезный. Для аромата добавим мелиссу и сок лимона, вкус которых на первом месте, а яблоко с огурцом слышно менее ярко. Сочетание хорошее, пробуйте. Для смузи выбираем сочное зеленое яблоко и молодой огурец. Для аромата можно добавлять мелиссу или мяту. Мелисса дает более нежный вкус и аромат, а мята сделает напиток насыщенно мятным. Количество лимонного сока и меда корректируйте по своему вкусу. Огурец – 1 штука. Яблоко крупное – 1 штука. Мелисса или мята – 1 пучок. Мед – 2 столовые ложки. Сок лимона – 2 столовые ложки. Количество порций – 2. Подготовим ингредиенты. Огурец разрезаем на кусочки и высыпаем в чашу блендера. Яблоко чистим, удаляем сердцевину, режем на куски и добавляем в чашу к огурцу. Молодые листья мелиссы лимонной разрываем на кусочки и бросаем в чашу. Добавляем сок лимона. Для вкуса кладем в смузи мед. Все перемалываем блендером до однородной консистенции. Смузи готов. Пейте на здоровье.